Делаешь 3 клика по пробелу. Это где? Это в начале, где перед дропом? Нет, это дроп. Я не помню уже точно какие проценты. Может 40, может 50, около того. Ох, сейчас такую пасту напишу. Не в комментариях, а в опинионе. Что, в мешочке, да, вот это напишешь? Ну постараюсь. А то надо не поместится в мешочек. GG. Два прохождения сзади. GG. Ебать.